дальше вот остановка. Прям дальше пошла дорога на Плаховку. Влево вот пошла дорога на Выселке. Там были склады зерновые, сейчас их разрушили. Там прудик. Вот направо, туда. Трюхотская водокачка. Тоже склад зерновой старый, с советских времен. Заезжаем на Рыховку. Донковская заброшенная, все. Да, туда правее проезжай сейчас. Должен быть точно. Там вдалеке только Клеменного дома, это окраина была Донковская. А здесь проезжай. Сейчас выйдем. Сейчас мы между Рыховкой, Андреевкой и Донковской. Вот Донковская. Вот. Здесь был такой чуть Таня, кажется, Афонина. Ленька Афонина, бабка жила первый дом на спуске. И тут дальняя гора наша, куда коров стадо наши пасти гоняли. Вот. И вот она вся, все, что осталось от Донковской. Там ни одного дома. Где-то вот в этом месте я сейчас снимаю. Здесь магазин был когда-то. Вот она, дорожка, может быть, вспомнишь, на Донковскую поднималась из Лощинки, из нашей.
пришли, вот наше поле. Вот там жопа торчит. Вот с обратной стороны. Вот осинник. И вот Еремин дом там наверху. Вот, собственно, там Андреевка. Сейчас мы здесь попробуем краешком проехать. А, нет, наверное, дороги, наверное, здесь нету. Не проедем, придется возвращаться.